интересно. Интересно. Капибара, как огромная нутрия. Может, что-то нутрия и есть? Яблочки элитные, очень сладкие. Козю, вкусно. Укус. Вкусненько. Слушай, зубки норм. Зубастик. Попробовать можно? Лучик, ой, какая у тебя жесткая шерстка. Мне кажется, что это не капибара внутри. Написано капибара было. А, да? Значит, они... Ой. Смотри, где гуляет жираф.